Трусова обидно провалилась на чемпионате мира. Саша, стоит бросить Плющенко прямо сейчас. Щербакова и Туктамышева отстаивают честь российского фигурного катания вдвоем. Но как же они хороши! Начало чемпионата мира оставило у российских болельщиков смешанные чувства. Анна Щербакова после падений на тренировках в короткой программе предстала во всем великолепии и сделала гигантский шаг навстречу золоту. Лиза Туктамышева вернулась на чемпионат мира спустя 6 лет и заставила гордиться собой. А вот за Александру Трусову обидно до слез. Саша осознанно отказалась от риска, но допустила грубейшую ошибку на легком прыжке. Неужели даже после провала на чемпионате мира она останется с Плющенко? Трусова сорвала программу и заплакала. К началу последней разминки нервы были на пределе, ведь друг за другом должны были кататься Александра Трусова и Анна Щербакова. К огромному сожалению, Трусова тоже стала жертвой волнения. Подопечная Евгения Плющенко отказалась от тройного акселя, но сгубила ее не это, а нелепая ошибка на тройном лутсе, из-за которого фигуристка осталась без каскада. В этот момент Плющенко начал моргать, пожимать плечами и кивать головой. Он, как и миллионы зрителей, не понимал, что же произошло с русской ракетой на главном старте в ее жизни. В Kiss and Cry даже за маской было видно, что у Саши проступили слезы. Низкие для нее 64,82 балла фактически оставляли феноменальную россиянку за пределами топ-10 в короткой программе, и практически лишали шансов на золото. Объективно и на медаль теперь рассчитывать будет очень трудно. Щербакова же предстала полной противоположностью Трусовой. Аня выглядела просто образцом спокойствия и довела болельщиков до мурашек пронзительным и чистейшим катанием. С контентом без ультра-си Щербакова хорошо справлялась и на тренировках, а такой уверенный прокат наверняка поможет ей чувствовать себя комфортно и в произвольной. После выступления Аня абсолютно спокойно встретила оценку 81 балл ровно. Если и на произвольной программе Щербакова забудет, что может ошибаться, то лишить ее звания чемпионки мира будет просто некому. Каори Сакамото и Брэди Теннил обошлись без срывов, но идеальными прокатами не порадовали, а Сатока Миохара с кучей ошибок проиграла даже Трусовой. Тутберидзе слепила из Щербаковой идеальную фигуристку. Анна восхищает судей и готовится стать чемпионкой мира. Потому что быть лучшей можно только у лучшего тренера мира. Лидерство Анны Щербаковой на чемпионате мира многим не по душе, но иначе и быть не могло. Анна просто не оставляет шансов скептикам Этери Тутберидзе. Лучший тренер мира ведет очередную подопечную к триумфу, пока сбежавшие от нее фигуристки ошибаются на простых элементах или вовсе смотрят турнир по телевизору. Щербакова проявила преданность Этери и в благодарность получила статус мирового лидера с огромными оценками, безупречным катанием и чистейшей репутацией. Тутберидзе буквально слепила из Ани идеальную фигуристку. Щербакова превзошла саму себя. Несмотря на невероятный сезон, который проводила Щербакова в России, на чемпионате мира за фигуристку было тревожно. Первый международный старт в году, необычные условия турнира, еще и последствия болезни, которые, кажется, никак оставят Аню в покое. На тренировках перед короткой программой Щербакова выглядела неважно, и поэтому многие стали сомневаться в ней. Однако Аня вышла на лед и блестящим прокатом ответила всем, кто в нее не верил. Подопечная Этери Тутберидзе была очень убедительна. Она чисто исполнила двойной аксель, тройной флип и каскад тройной лутс тройной ридбергер. Судьи не нашли к чему придраться, и поставили фигуристке заслуженные 81 балл. Это лучший результат в карьере Щербаковой, и получила его Аня именно на крупнейшем турнире года, от иностранных, а не от российских судей. Фигуристка не оставила равнодушным никого. Алексей Ягудин, комментировавший соревнования фигуристок, был восхищен выступлением Ани. И не только он. Как Татьяна Анатольевна любит говорить, на разрыв аорты. На нас так удивленно смотрели комментаторы из других стран. Мы исполняли элементы вместе с Этери Георгиевной, Сергеем Дудаковым и, конечно, главной героиней сегодняшнего вечера Анечкой Щербаковой.
Глехенгаус тоже с нами прыгал. Вместе с нами прыгала вся страна, сказал Ягудин. Он же назвал Рику Кихиру, закрывавшую соревнования, помощницей российских фигуристок. Чисто визуально японка выступила очень хорошо, но судьи нашли у нее два недокрута, на тройном акселе и тройном тулупе, идущем в каскаде. Это сильно отразилось на ее результате, 79,8 балла. В итоге она заняла второе промежуточное место, опередив Елизавету Туктамышеву на 0,22 балла. Рика уступила россиянке, у которой нет ультра-си в короткой программе, однако нельзя сказать, что ее засудили. Несмотря на отсутствие грубых ошибок, чемпионка Японии была не идеальна, и на это повлияло ее психологические состояния. Это было мое первое выступление без зрителей, но ощущалось, как обычно, я была очень сконцентрирована. Конечно, мы долго ждали чемпионата мира, прошло много времени. Было сложно оставаться мотивированной, сказала Кихира. Тактика Тутберидзе сработала. Выиграв короткую программу, Щербакова заработала огромное преимущество. Она будет выступать последней в произвольной, что позволит ей проанализировать выступления своих соперниц и выработать стратегию к собственному прокату. Ане известна тем, что является думающей фигуристкой. Благодаря большой эрудиции она правильно оценивает свои силы и принимает быстрые, но важные решения. Причем все эти качества в этом сезоне возведены в абсолют. Видно, что переход Трусовой и Косторной к Плющенко сыграл Щербаковой на руку. Тутберидзе делает ставку только на нее и методично лепит из крепкой спортсменки идеальную фигуристку. Тренерский штаб Тутберидзе снова оказался прав, когда заявил, что Щербакова будет прыгать только один четверной в произвольной программе. В сложившейся ситуации этого вполне может хватить для победы. Александра Трусова усложнила себе задачу. Серьезная ошибка на каскаде. Кихира показала, что ее нервы не железные, а Елизавета Туктамышева, при всем к ней уважении, не сможет бороться с Аней без четверного тулупа. Не знаю, буду ли рисковать на чемпионате мира, после короткой программы будет день. Будем решать и отталкиваться от моей формы. Какой-то риск будет, но это не будет то, что я совсем не выкатываю. Это все равно должен быть рабочий вариант, рассказала Аня о своих планах в произвольной. Правильные слова от тренера. Кажется, Щербакова обречена на успех, а победить ей поможет тактика Тутберидзе, которая с гроссмейстерским мастерством берет один титул за другим. Этери Георгиевна – отличный стратег и психолог, она понимает, в каких кондициях и эмоциональном состоянии находится ее ученица. В случае с Щербаковой основная проблема заключается как раз в физической форме. На первый взгляд. Оказалось, что и Ане было не чуждо волнения. В целом весь прокат вышел нервным. Волнение присутствовало довольно сильное. За каждым движением внимательно следила. Довольно каскадом больше всего. Это был самый сложный и важный прыжок в программе, говорила Щербакова. Но Тутберидзе нашла правильные слова для Ани, и это сразу дало результат. Хочется верить, что и перед произвольной программой Этери тоже удастся настроить ученицу на победу. Потому что быть лучшей можно только у лучшего тренера мира.